Перед укладкой камней в каменку банной печи их необходимо промыть от грязи, от пыли, чтобы вам потом этим не дышать. Вот, видите, песок. Вот этим можно было бы дышать, если бы он лежал мытым. Большую часть я уже промыл камней. Довольно трудоемкий процесс. Здесь только хлорид, белый кварцит. Сверху буду закладывать сюда малиновый кварцит. Вот такая вот получается печушка. Везувий, легенда чугунная. Сейчас продолжу дальше.